Лес гудит очень шумно, сбивает и дыхание, и селфи прицел. Словно ветер нас вдруг поминает, забывая. А я не успел рассказать ему что-то незримо. Вместо слов прокричать на духу. И томление сквозит Херувима. И луна на болотном меху, словно соболь, отставший от стаи. Ветерок разгвоздил и меня, что теперь о бессмертии я знаю даже больше, чем клик соловья.